Ну вот, в родной обители. Сейчас поужинаем. Время без 28 доходит. А завтра поедем в поле. Один. Ну, ничего. Сынок, Сынок, кровать тебя ждет. Чистое белье. Давай выздоравливай. И приезжай. Сегодня у приятеля выжлеца волк тоже пытался задрать, но выжлец убежал. Еще даже зайца не поднял, выжлец 150 метров от машины отошел. И не знаешь, куда пойти, в какой угол. Боишься скормить собаку. Ну вот сегодня уже пыталась лечь снег. Сейчас переоденусь и пойду стоять. А тебя пока отпущу, пока я переодеваюсь, может что-то наковыряешь. Стоять. А иди поискать. О! Раскат ушел. Отдал голос там наверху. Долго не может найти. Уже час. Злиться поднять не может. Утром вот снег пролетел. Но все равно должен поднимать. Так тяжело поднимал. И работает как это, как одолжение делает. Ну это вот из-за снега. Привыкнуть на собаке. Пойду подойду поближе. Забрался выруб, что ли, не может он найти. Заяц до последнего лежал. Ну что, погонял. Хороший заяц. Работал ты сегодня позорно. На 3 с минусом. Ну что, еще вам сегодня меня расстроите. Все как вчера. Возрастной выжлец. Работал через пень-колоду. Стоять. Стоять. Давай лапу. Давай. Иди поискай. И тебе не терпится. Давай лапу.
отпущу. Иди сюда, иди ко мне, иди ко мне. Стоять. Вот так должна собака стоять. Иди поискать. Вот. Красавка сурая. Подняли за это. Пойду поближе. Ну вот на втором кругу я его взял. Вон там лежит. А еще один заяц, мне кажется, соскочил. Молодец, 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 молодец. Ой, все! Все! Весь белый, да? Ну вот. А возрастной вчера мне мозга компостировал. Ну вот. Этого зайца урай поднял. Сегодня ветер большой. Ну, пойду поближе. Перевалили за гору. Пришлось тоже спуститься. Ага, пошел на лёжку. Ой, блин. Блин, опять в горку пошел. Ну, девочка выправила скол. 2 минутки. Сейчас посмотрим, где пойдет.
Зевнул я за это. Мимо прошел. Чужая собака с ошейником дважды подходила, но не впрягалась. Шуганул я ее, убежала. Вот ребятки третьего подняли. Пусть поработает. Опять вниз пошел. Блин, сюда идет. Немного до меня не дошел. На Лёшку пошел. Ой, красавцы работают. Совсем рядом прошел. На выруб ушел. Что-то один курай пошел. А нет, вот девка. Убираю камеру. Четыреста метров.
возвращаются. Вот то. Давай, давай, вот он. Вот он. Ну что ты, вон. Иди. Вот он. Вот он. Вон. Все, пыхтите. Не трогай. Красавенько. Молодец, девочка. 4-го подняли, к машине шел. Выйду на просеку. Далеко пошли. Дорогу перешли основную. Везде. Там дорога, там дорога. Семьсот метров. Иди место. Пошли. Иди место. Вот так. А, устал. Ну ничего. Пошли. Пошли. Давай место. Давай место. Все. Выход на этом закончен. И я устал.